Всем привет! В сегодняшнем видео покажем вам, как разобрать, как по крайней мере мы разобрали привод электроручника автомобиля Volkswagen B6 2.0 дизель, на всякий случай 2007 года. Вот, у нас 2006 года. У нас какая была проблема? Засветилась ошибка, начала пищать. В салоне там отдельно можем вставочку вставить. Что там, я думаю, все в курсе, что пищит, у кого поломано. Вот, промерили тестером, сняли фишку, промерили тестером по месту. Сопротивление показывал тестер 0. Взяли на всякий случай два проводка, отдельный аккумулятор. Точно так же поменяли полярности. Никаких признаков жизни он не подавал. Ну и решили, коли он все-таки навернут, думали, сгорел моторчик, решили все-таки его разобрать, снять, ну и посмотреть, в чем, собственно, причина. Вот, когда сняли, вот этот привод, снимается он здесь с двумя торксами маленькими, Т-35, кажется, и снимается, главное, чтобы вот эта вот звездочка, или, возможно, у кого-то есть многогранка, вроде там талмуды твердят о том, что есть два вида вот этого соединения. Вот, если она здесь не прикипела каким-то образом, то собственно, маленькими расшатыванием снимаем, так как здесь еще уплотняющее кольцо держит, оно остается на самом суппорте. То есть ваша задача расшатать и снять. И когда мы сняли, увидели, что у нас все тупо, здесь потекла сразу тормозуха, то есть сам цилиндр пропускал сюда тормозную жидкость. Здесь насобиралось очень-таки немало. Решили вскрыть, посмотреть, что да как. Для того, чтобы вскрыть, уже есть кучу видео. И я свою, как бы говорится, лепту вставлю. Ножовочным полотном распиливаем два полукруга до сих пор, одну и вторую часть. И дальше внутреннюю часть либо болгаркой, либо если есть дримели, вот эти, всякая там мелкая пилочками, распиливаем здесь. Но я брал болгарку аккуратно, только не очень глубоко, как говорится. С двух сторон пропилим, потому что ножовочное полотно по плоскости здесь не пропилит. А если и пропилит, то здесь оно сильно глубоко залезет, можете повредить провода, моторчик, там привод, все дела. Дальше расковыриваем, лопается пластмасска и вынимается весь привод. Но сейчас уже все оттерто, все отмыто. Я просто показываю, что у нас было, какая проблема, как мы ее решили. Вот, здесь есть, на всякий случай, не потеряйте, вот такой вот грибочек, втулочка опорная, которая стоит вообще вот здесь. Ее можно при постановке одевать сначала на моторчик, а потом ставить крышку. Далее снимается вот этот вот редуктор, то есть это понижающий редуктор. Вот принцип его работы. Моторчик крутит с большими оборотами, а вот эта вот пипка, она еле-еле вращается. Когда вручную, в смысле, делаете. Когда моторчик крутит с большими оборотами, то эта штучка вращается гораздо быстрее. Здесь есть два таких ушка, которые ходят вот этих вот двух ползунках. Для того, чтобы не проворачивались они, то есть была фиксация. У многих проблема заключается именно здесь. Повторяюсь, много видео есть по поводу, как разобрать вот эту штуку. Мы туда не лезем, у нас все чистенько, у нас все хорошо. Там стоит, планетарка, и при движении вот она создает вот такие, типа как косые движения. Мы сначала думали, что она навернута, а вот так она походу и работает. Вот. Так как у нас здесь проблемы нету, о ней рассказывать мы, собственно, не будем. Далее подергивайте моторчик. Вот. Вылазит вот такая штучка. И, собственно, есть так называемый ремень ГРМ. Вот здесь он стоит. У многих проблема может быть в том, что либо же порвался вот этот ремешок, либо же слезало зубья и тому подобное. Вот. Мы изначально надеялись разобрать моторчик. Суть видео заключалась, суть разборки заключалась в том, чтобы разобрать моторчик. Думали, возможно, здесь накрыли щетки. Вот. Промерили еще раз. Обмотки показывала 0, но все было, повторяюсь, тормозухи. Все не повымывалось, повыдувалось компрессором, вот туда-сюда, возможно, какие-то где-то вибрации, об что-то стукнули, перепроверили, а у нас появилось сопротивление. Возможно, где-то тормозная жидкость выглядела каким-то диэлектриком, которая попала на щетки, хотя щетки здесь закрытого типа, они где-то находятся внутри. И для того, чтобы их было бы достать, нужно было раскусывать вот эти вот контакты, так как они с завода идут здесь, возможно, на точечной сварке, так сказать, эти клемки. Их нужно было бы откусить, вот. И для того, чтобы добраться до щеток, нужно было придумать какой-то съемничек, снять вот эту шестеренку, для того, чтобы снять, собственно, вот эту сначала пластмасску. И дальше разогнуть вот такие маленькие завальцовочки, которых много по кругу, для того, чтобы достать корпус щеткодержателя.
Вот. Ну, так как у нас все наладилось, мы продули просто, возможно, где-то куда-то в какие-то каналы попал сжатый воздух, продул, очистил наши щетки, у нас все заработало. Вот. То есть теперь мы просто собираем обратно. Суть видео заключалась в том, как разобрали мы, какая у нас была проблема и как мы ее решили. Вот. Сейчас поставим на автомобиль и будем надеяться, что у нас там все ошибки пропадут и все будет работать. То есть мы уже на него подавали питание, мы уже его собирали. Единственное, что когда мы будем спаивать это все дело, за счет того, что у нас был распил ножовочным полотном, мы сюда ставим две пластиковые карточки здесь и здесь, дабы компенсировать этот зазор. Вот. Пропаяем паяльничком и будем использовать, короче, сеточку от воздушных фильтров какую-нибудь, ну, типа вот таких, вот. Ну, дабы армировать это все дело. И промажем герметиком, чтобы туда не попадала влага. Но, так как у нас все равно жидкость оттуда слегка подтекает, вот, мы сейчас это все дело поставим временно, для того, чтобы проверить, что у нас все работает и по системе нет никаких ошибок. Но все равно нам нужно будет далее заказывать какой-то ремкомплект, если он существует, на тормозной суппорт. Для того, чтобы перебирать, чтобы сюда, через этот маленький кругляшок, который находится на автомобиле, вот, который, собственно, крутит вот этот вот, короче, шестигранник, звездочка. Вот, оттуда у нас подтекает тормозуха. Если мы найдем такой ремкомплект, следующее видео будет, как, собственно, перебрать задний тормозной суппорт автомобиля Volkswagen. Ну, Шкода, я думаю, Кадики, они все там, у кого стоит вот такая вот система, Тигуаны и тому подобное. Вот, ну, а на этой ноте, короче, скажу одно: всем до новых встреч. Кому видео понравилось, было полезным, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До свидания.